Вот как у нас в Советском Союзе, все по знакомству, только так. То есть все там как бы места среди своих делятся. Поэтому... Тихо, мама, все, перезвоню. Перезвоню. Давай. Все, пока. Пока. Ой, господи. Так, стоп. Живая? Нет. Нет. Блядь, ну ты что делаешь, ебаный рот? Ёб твою мать. Блядь! Сука! Что ты, подожди. Что ты на колесо? Człowieku.
тема. Вытекай. Ой, мать моя женщина. Ой. Хотела что, на желтый, блядь, что ли? Глянь. Пошел ты, куда ты его... Ну, потому что бывают случаи, когда там... Ты охуел, блядь, мудила? Справа обгонять, не я тебя. Я тебя справа обгоняю, по зеркалам смотри, мудак! Как я могу,